Ну, мы настраивались на борьбу на плотный и, и футбол. И получается, мы хотели в соперника ну, полегче на полуфинал выйти. Но оказалось, что шахтер нас это никак не смутило. И, и мы вышли на полуфинал против шахтера, заряженные на полностью борьбу бороться. Показали, что мы лучше шахтера на данный момент. Ну и вообще, что лучше ну, футбольная академия в стране это Динамо Киев. Конечно, конечно. В группе с Карпатами у нас такая игра была ну, не совсем удачная. Они просто поставили автобус плотный, и мы просто не могли никак его преодолеть. Но сегодня он сирота, забил гол хороший, и это открыло чуть-чуть игру. Они стали больше атаковать, открываться, но ну, и мы на коротках смогли забить три мяча. Очень важно отметить как бы, оборону, которая в сегодняшний день показала свою эффективность. Ну, э, когда мы играли вторую половину сезона, у нас оборона чуть-чуть сбавляла. Ну как, не именно сама оборона, а вся команда сбавляла в обороне. Мы пропускали много голов, вот даже с Ахтером мы играли, пустили два гола. Э, ну, у них просто было два момента, два гола, а и, получается, мы готовились к этому финалу, играли, играли 9-5, очень плохо играли в обороне, вся команда плохо в обороне, и сказал тренер наш перед тем, как мы сюда ехали, сказал, что нужно сначала выстроить хорошую оборону, чтобы все хорошо защищались, кстати, а потом уже как-нибудь ну, забить гол. Это уже закон футбола. Сейчас нет такого бей-беги, как раньше играли. Сейчас полностью от двух ЦЗ, от крайних защитников все идет атака начала полностью. Ты играешь на, на, правом фланге, это твоя основная позиция или где можешь еще сыграть, насколько ты универсальный футболист, где еще есть опыт, игры? опыт игры есть везде, центральным, и левым защитником, но правый защитник – это позиция моя родная. С детства играл правым защитником, потом поставили центральным, Пару игр играл левым. Ну, не как пару, много играл. И сейчас на этом турнире правым сыграл полностью все игры.